лесной избушке умирала душа. Как в мясистой хатке, так гнивала душонка. Как в мясистой хатке пропадала душа. В то красное лето многие сходили с ума. В то лето людишки уходили с ума. Завидуя торопливым воронам, клевавшим глаза убитых мышат, сложенных добрыми трудолюбивыми пальцами в аккуратные праздничные пирамидки. Разбил семя в дребезги лоб, а величавые достоинства мстительной памяти ненароком наблюдая, как в мясной избушке помирала душа. Как в мясной избушке умирала душа. Кто-то поджег сухой тростник, катился на санках с легкостью скиком. Как вальсит настало время, задумался, закашлялся, тащил их на горку, как мертвую мать. Да-да, кишу вернул посредине. Сел и напрягся, сел и задумался, сел и надушился. А там все думал понарошку, а думал на три буквы, однако не вышло, а не хватило мочи. Так сидел и смотрел пузырьками век, пузырьками век, зорко наблюдал, эх, как весной избушке помирала душа, как в мясистой хатке помирала душа. Тошнило, как голубя, и домики падали то вверх, то вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Пластмассовый танк объявил войнушку, пластилиновой вселенной.
успел вернуться, не смог возвернуться, слишком далеко зашел, заблудил, заблудил, собственной немощи в туалете я больше ни разу не плакал. В туалете я больше ни разу не жил. Больше со мной ничего не случилось. Кролики крались в горящей траве. На рассвете кто-то в окно постучал.